сердечко заныло от жалости. Он был таким бледным, словно неживым, и даже не взглянул на нее. Но Герда и не думала сдаваться. Ведь у нее была роза, та, что они вырастили вместе с Каем, та, что хранила в памяти их дружбу, та, которую она пронесла сквозь бури и метели, преодолев все тяготы странствий.